Как это все можно починить? Внутри клей. Там. Да, клей. Да, подклеишь нормально. Китайцы всегда так делают. Что-то там какая-то сборка не самая качественная. Я думаю, на двусторонний скотч можно посадить. Да, двусторонний, наверное, мне кажется, отклеить. Ладно, лучше не трогать. Заедешь в салон Bentley, попросишь у них фирменного клея, и он будет точно держать. А то китайский он нет, и вот. Так держать не будет. Там всего лишь, ну, не знаю, $10 отдашь.